Приветствую, друзья. В общем-то, проблема со стучащими втулками решилась она, в принципе, ну, хорошо, хорошо. Ездил сегодня к дилеру, и что это? Как вы думаете, а? Ну, раз, два, три. Блять, они были не протянуты. Просто не протянуты. Вот и все дела. Эх, пипец. Просто, ну чё, трудно затянуть 2 гайки, блядь. Короче, сегодня полез там механик, все протянул, говорит, просто у вас, говорит, была не выполнена предпродажная подготовка. Или, говорит, выполнена, но очень плохо. Ну, что ж, говорит, косяк, типа, ихний. Ну, ездил, правда, не туда, где покупал, в другое место. Вот у нас, правда, в Самаре тут дофига этих дилеров. В общем, ну, съездил, ребята где-то за час все быстренько оформили. То есть даже проверять не стали. На словах прям все. Я говорю, ну, блин, говорю, стучит. Даже не пошли ничего проверять. Просто сразу загнали тачку, протянули. И все шикарно. Просто шикарно. Мы тут АвтоВАЗ, блин, виним. Ну, в какой-то мере, может быть. И это правильно. А дилеры все-таки косячат. Косячат по-крупному. Ладно, всем спасибо. Всем пока. То есть проблема решилась. Пробег 8760. Соточку уже проехал. Ну, все нормально. В общем, стук ушел. Помогла протяжка. Банальная протяжка. Банально. Ладно. Всем, кто смотрел, спасибо. Всем пока. До новых встреч.